С тобой пусть
Твоим присутствием. Благодарим Тебя, Господи, что Ты здесь, что среди народа Твоего обитает Твоя слава, Господь. Дух Святой, мы нуждаемся в Тебе, больше, чем вчера. Мы нуждаемся в Тебе, Господи. Наполни наши сердца, наполни наши мысли. О, Господь, о, благодарим Тебя и просим Тебя, прости нас и помилуй, Господь, прости нас и помилуй, Господи, за все наши грехи, Господи, за все наши проступки, когда мы согрешали в словах Своих, когда мы согрешали в мыслях Своих, Господи, по великой милости прости нас, Господи, и мы снова возрадуемся, Господь, и Дух наш восторжествуешь, потому что мы знаем, что искуплены драгоценной кровью нашего Господа Иисуса Христа. Иисус, мы благодарим Тебя за каждую каплю Твоей драгоценной крови, Господи. Спасибо Тебе, что мы имеем надежду, Господи, что мы не оставлены, что мы не покинуты, но мы, Господь, в Твоем сердце, Господь. Спасибо Тебе, дорогой Отец Небесный. О, Господь, слава и хвала Тебе. И когда ученики просили Иисуса, научи молиться наш, Он сказал, молитесь же так. И Господь сегодня поведит церковь в молитве. Церковь, давайте помолимся, Отче наш. Отче наш, что на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, дай нам сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Слава Тебе, Господь! Мы благословляем Тебя, совершенный Бог! Спасибо Тебе, Господи, за эту милость сегодня утром предстать перед Твоим лицом. Славим Тебя, Господь! И сегодня мы молимся, потому что Ты сказал, 1 глава, Тимофея 2 стих, Ты сказал, прежде всего прошу совершать молитвы за все начальство, за все власти, за всех людей. Мы, церковь, мы ходатайствуем сегодня за всех людей, за всех святых, Господь, чтобы каждый человек был спасен, чтобы каждый человек имел надежду, чтобы состоялась встреча с Иисусом Христом, Господь. Мы не хотим, Господь, чтобы люди, Господь, были потеряны. Мы не хотим, Господь, чтобы погиб этот мир, Господь. Но мы просим Твоей милости, спасения через Иисуса Христа. И мы благословляем каждого человека, о котором мы молимся, чтобы однажды произошла встреча с Иисусом Христом, чтобы они могли войти в обетование Божье, чтобы они могли наследовать жизнь вечную во имя Иисуса Христа. Также мы благодарим, что мы сегодня церковь, что мы сегодня избранный народ Божий. Мы когда-то были не народом, но мы сегодня названы и приняты Божьими детьми, названы царственным священством, Господь, и имеем надежду, Господь. Мы сонаследники с Иисусом Христом, мы имеем власть в этом духовном мире. И сегодня мы говорим, пусть наши города процветают, пусть наши власти, начальство, Господь, да будут наполнены Твоей мудростью, Твоим видением, Господь, чтобы земля, мир наполнялся, Господь, и благоухал Твоим благоуханием. Во имя Иисуса Христа, Господь, мы благословляем нашего пастора Алексея, Господь, и всегда, когда молитва ведет за нашего пастора, хочется говорить, чтобы он имел высокий дух, как у Даниила. Господи, направляй его здесь, Господь, дай ему четкое видение, Господь, чтобы он был совершенным перед Тобой, Господь. Мы благословляем его пути, благословляем его сердце, Господь, благословляем его внутреннего человека, чтобы он был крепким, непоколебимым, благословляем его уста, чтобы он во всяком месте, когда это нужно будет, он всегда с храбростью, с дерзновением говорил, высвобождал Слово Божье, чтобы он всегда с дерзновением высвобождал Царство Божье, где бы то он ни был. Мы также просим, Господь, сохрани его, Господь, от всяких искушений, соблазнов этого мира. Мы провозглашаем драгоценную защиту крови Иисуса Христа над его духом, душой, разумом, сердцем, физическим телом. Также мы это благословение высвобождаем для его семьи, для Ларисы, его жены, для детей Зои, Даниила, Кристины, Господь,
его родителей. Благослови, Господь, и сохрани, Господь, во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь, за нашего епископа Андрея, за всю команду, Господь, Северо-Восточного Союза. Благословляем каждого пастора, благословляем каждого служителя. Пусть они будут наполнены Твоей силой и могуществом, Твоей силой Твоего Духа, Господь. Пусть в их сердцах будет гореть огонь Духа Святого, ибо они призваны, чтобы идти вперед, повести за собой людей. Да благословенна будет Твоя церковь на этой земле, да благословенна будет церковь Твоя на всем дальневосточном округе, во всей Амурской области, во всей России. Славим Тебя и благодарим. Слава и хвала. Господь, мы сейчас хотим помолиться за нужды, за исцеление. Аллилуйя. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за жертву Сына Твоего Иисуса Христа. И прямо сейчас мы предстоим перед Твоим крестом. Господь Иисус, мы протягиваем руки к Тебе. Мы отдаем Тебе все нужды, все болезни. Господь, мы верой принимаем исцеление. Мы верой принимаем восполнение всякой нужды. Господь, Ты благой и совершенный Бог. Благодарим Тебя, Отец. Ты знаешь сердце каждого из нас. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя за все восполнение всякой нашей нужды. Благодарим за исцеление. И прямо сейчас Духом Святым мы принимаем благодать Твою, принимаем силу Твою, Господь, принимаем и силой этой запрещаем всяким силам тьмы, которые не дают принять кому-то исцеление, кому-то благословение. Просто связываем всякие силы, которые мешают Духу Святому двигаться в нас, в Твоих детях, Господь. Благодарим Тебя. Благодарим за Твою любовь беззаветную, Господь. Благодарим за то, что Ты всегда, вчера, сегодня и во веки тот же. Мы верим, Господь. Мы верим в то, что Ты своей жертвой на кресте искупил нас от всякого греха, от всякого беззакония. Что каждая Твоя рана исцелила все болезни людей верующих в жертву Твою. Кровь Твоя святая омыла нас. Ты искупил нас. Мы не принадлежим силам тьмы. Мы принадлежим силам света. Твоего света, Господь. И пусть Твой свет воссияет в сердце каждого из нас, Господь. Благодарим Тебя. Благодарим, прославится имя Твое в жизни каждого взывающего к Тебе, Господь. Благослови. Благослови каждого. Благословляй имя Твое. Благодарим Тебя во имя Отца и Сына. Дорогие дети, мы хотим вас благословить. Подойдите сюда, пожалуйста. Дети, они даны нам от Господа на определенное время. Это наследие от Бога. Спасибо Тебе, Господь, что в нашей церкви умножение всегда. Спасибо Тебе, что у нас есть служение для детей. Мы благодарим Тебя за тех служителей, которых Ты поставил, чтобы они были учителями, наставниками воскресных школ. Мы благословляем Ларису Леонидовну, благословляем Наталью Дмитриевну, благословляем Татьяну Максимовну, Наташу благословляем, Валерию благословляем и всех тех, кто помогает в детском служении. Будьте благословенны. Пусть в вашей жизни будут умножающиеся плоды. Спасибо Тебе, Господь, за этих детей. Спасибо Тебе, Господь, за каждого из них. Мы благословляем их всеми Твоими благословениями, которые Ты дал им. Пусть они будут твердо стоять на своих стезях, чтобы стези в них были всегда направлены к Тебе, чтобы они были непоколебимыми в своей вере.
жизни, для своего окружения. Мы благословляем их быть влиятельными людьми этого общества, в этом мире. И где бы они ни находились, да будут они солью и светом во имя Иисуса Христа. Мы благословляем их здоровье, что никакая зараза не пристанет к ним. Мы провозглашаем век в ДНК, век в иммунитет крови Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа да будут они способны принять только хорошее, только благое, только благочестивое во имя Иисуса Христа. О Господь, высвобождай потенциал, вложенный Тобой, каждое свое время, Господь, каждой своей ситуации. Спасибо Тебе, Господь, это Твое наследие, которое Ты даровал нам. Мы благословляем также родителей, бабушек, дедушек, чтобы они имели мудрость, как наставлять, как воспитывать своих детей. Не заставляйте своих детей, не читайте им нотации. Молитесь с любовью, молитесь на коленях, ибо вам воздастся во имя Иисуса Христа. Будьте благословенны. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Сейчас детское служение. Ребята, мы будем, кто выступает, отходим. Останьтесь, пожалуйста. Сейчас детское служение. Ребята, пожалуйста, кто выступает, останьтесь здесь, возле меня. Все мы помним, что недавно был праздник День защитника Отечества. Но у нас с вами Отечество на небесах. И мы в честь Дня защитника Отечества Небесного подготовили с детьми небольшое выступление. Мы все Господа солдаты, очень дружные ребята. И братцы защитник надевай, и за нами повторяй. Поясом вы отвяжитесь, истину запаситесь. Сердце защитит броня, Сердце защитит броня, это праведность твоя. Обувь вдруг нужна нам тоже. Людям поспешить поможет. Щит возьмите крепко веры, чтобы отходить все стрелы. Дальше. Что дальше? Шлем надежно защитит, Бог спасет и победит. Словно меч в моих руках, Библия прогонит страх. И в молитве наша сила, что беда нам не грозила. Готовились буквально, можно сказать, что с колес, поэтому слишком не судите. Готовились очень быстро, на ходу, но мы очень старались. Итак, скоро мы все знаем, что наступит праздник, Международный женский день 8 марта. И обычно поздравляют женщин, мам, сестер, подруг. И вот сегодня такой прекрасный солнечный день. И вот то, что все, это солнце, да, оно напоминает нам о милости Божией, о любви Божией. И также оно нам напоминает, да, о любви наших мам. И какого бы возраста мы не были, какого возраста бы не были наши мамы, милость, доброта, любовь наших мам, они с нами всегда. И сейчас дети расскажут тоже небольшую декламацию, посвященную своим мамам. Дома тихими делами занята, тихо ходит по квартире доброта. Утро доброе у нас.
в доме столько доброты, что от этой доброты приживаются цветы, рыбки, ежики, птенцы. Я тебе отвечу прямо, это мама, мама, мама. Вот такое небольшое выступление мы подготовили для вас сегодня. Спасибо. Теперь у нас еще очень такой маленькая наша сестренка подготовила стих. Где наша Лизочка? И песню. Лизочки пока не видно. Вероника. Где у нас Вероника? Подходи, если не видишь. Здесь микрофончиком будешь петь. Музыка где твоя? Потом Лизу сейчас. стишок. Иди сюда на сцену, подойди сюда, пожалуйста. Иди сюда. Сейчас, Лизочка.
детишек, вы заметили, да, когда дети говорят Божье Слово, они высвобождают. Это звучит по-особенному. Слава Богу за наших детей. И давайте сейчас будем еще совершать одну часть нашего служения, служение десятин. Спасибо Господу, что Он есть наш обеспечитель. Вы сегодня заметили новые светильники? Это вы купили, это наши светильники, это мы все с вами купили. Слава Богу! И благословляю каждого человека, у которого есть откровение от Бога, быть верным десятине. Пусть Господь благословит вас до избытка во имя Иисуса Христа. Да будем это делать с радостью. Ибо доброходно дающего любит Бог. Сейчас мы приглашаем Любовь Николаевну поделиться словом. Я благословляю ваши сердца, чтобы это слово упало на добрую почву. Пусть ваши уши, глаза будут открыты во имя Иисуса Христа. Доброе утро, меня слышно? Так, не слышно? А сейчас меня слышно? Нет. То есть слышно, но плохо. Так, все на месте? Да, работает. Работает. Все, уже работает. Все, слава Господу. Ну, вы слышите, да? Сейчас еще немножко прибавим. Ну, во-первых, доброе утро. Сегодня такое замечательное утро. Дети порадовали, дети всегда нас радуют. Слава Богу за каждого. О, сейчас уже даже очень громко. Чуть тише сделаем. Отрегулируем. Нормально? Все, слава Господу. Драгоценные, сегодня у нас с вами хлебопреломление. Традиционно мы с вами перед этим таинством обычно зачитываем какие-то определенные места Писания, да? С этим связано, прежде всего, это 1 Коринфянам, 11 глава и другие, и кратко молимся. У кого-то из вас есть, конечно, в этом таинстве более глубокое познание, ну, а у кому-то поверхностное, потому что, ну, недавно, может быть, Господи, или еще по какой-то причине. И нередко, к сожалению, из-за нашего неведения мы не принимаем всего того огромного наследия, которое нам оставил Господь Иисус. Осенью прошлого года мы с вами говорили в одной из проповедей о том, как высвобождать силу крови, которая была пролита на Голгофском кресте и которая продолжает оказывать просто грандиозную работу в духовном, физическом мире. Потому что кровь, она имеет вечную природу и, соответственно, вечное влияние. И вечную ценность, важность, значимость, последствия, все вечное. Напомню, что мы высвобождали с кровью. Я просто одно предложение. Мы высвобождали искупление, очищение, оправдание, освящение, спасение, освобождение, божественный иммунитет, божественное здоровье, исцеление, восстановление, обновление, регенерацию и так далее. Это все, что мы высвобождали с кровью. Но сказать что-то только один раз, я могу сказать, что это практически ничего не сказать. Тему Христа, тему любви, тему крови, тему причастия, эту тему нужно жевать и жевать, чтобы усвоить и начать черпать из той кладези благословений, которые мы с вами уже нам всем даны через крест. И тема сегодняшней проповеди – это таинство хлебопреломления. Или, как мы с вами привыкли говорить, вечеря. Хотя это не совсем правильное, скажем так, выражение, понятие, но тем не менее мы сегодня будем пользоваться этим словом для ясности. Вот так вот. Проверка
как у нас все с нервами хорошо, в Божьем мире пребываем, в шаломе. Эта тема, она заставляет задуматься, поразмышлять, копать, углубиться. И давайте мы сразу с вами пойдем слово. Лучше так, да? Хорошо. Тогда я включу. Давайте мы с вами откроем Писание, Иоанна 6 глава, 48 стиха, и прочитаем. Евангелие от Иоанна 6:48. Здесь Иисус, Он ведет такой диалог с иудеями в синагоге в Капернауме. 48 стих. Иисус говорит: «Я есть хлеб жизни. Отцы ваши ели манну в пустыне и умерли. Хлеб же, сходящий с небес, таков, что ядущий его не умрет. Я хлеб живый, шедший с небес, ядущий хлеб сей будет жить вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я отдам за жизнь мира». Тогда иудеи стали спорить между собой, говоря: «Как он может дать нам есть плоть свою?» Иисус же сказал: «Истинно, истинно говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизни. Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Ибо плоть моя истинно есть пища, и кровь моя истинно есть питье. Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем. Как послал меня живый Отец, и я живу Отцом, так и ядущий меня жить будет мною. Сей-то есть хлеб, шедший с небес, не так, как отцы ваши ели манну и умерли. Ядущий хлеб сей жить будет вовек». Чудесное местописание, согласитесь? Смотрите, сколько здесь дано обетований, и при том мы видим, что они повторяющиеся, да? Повторяются, то есть это говорит об истинности и важности сказанного. Что мы здесь с вами видим? Тот, кто есть плоть Сына Человеческого и пьет Его кровь, в 50 стихе написано: не умрет, в 51 жить будет вовек, в 53 имеет жизнь вечную, он будет воскрешен в последний день, в 56 пребывает во Христе, и Христос в нем пребывает, в 57 жить будет Христом, и 58 но подарение жить будет вовек. Драгоценные, это далеко не полный список того, что кроется за этим таинством. Но даже если бы обещано было всего что-то одно из перечисленного, согласитесь, что этого достаточно, чтобы вникнуть, погрузиться и стремиться получить откровение о силе причастия. Согласны? Тот, у кого есть такое откровение, он имеет соответствующий плод. То есть имеет проявление могущественной Божьей силы и жизни, которая сокрыта в этом таинстве. В вопросе, касающемся хлебопреломления, на протяжении всей христианской истории было много различных споров. И до сих пор множество есть доктрин. И в рамках данной проповеди, конечно же, мы не будем изучать ни позицию Цвинглита, ни Кальвина, ни Лютера, ни католической церкви, нет. Но мы с вами постараемся понять, что же имел в виду Иисус, когда Он говорил своим ученикам, чтобы они ели Его плоть и пили Его кровь. Притом Иисус, вы помните, Он лично показал, как нужно участвовать в этом таинстве, что им послужило началом и примером для подражания и для Его учеников, и для церкви в целом. Итак, давайте мы откроем с вами Деяния, 2 глава, 42-43 стих. Деяния 2, 42-43. И они, то есть церковь, да, и они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении, в преломлении хлеба, в молитвах. Был же страх на всякой душе.
И много чудес и знамений совершалось через апостолов в Иерусалиме. Драгоценные, вот 4 направления, в которых двигалась первая церковь. Что это? Учение апостолов, общение, хлебопреломление и молитва. И как результат этого первая церковь служила в силе Божьей, и они жили в глубокой любви друг к другу, были там написано одним сердцем, одной душой настолько, что у них все было общее, совершенно верно. Чем еще нас привлекает первая церковь? Они ходили в страхе Господнем и, как следствие, жили непорочной жизнью. И были полностью в зависимости от Святого Духа. И какой результат такой богобоязненной и богоугодной жизни мы видим? Слава Божья сходила на всю церковь. Чудеса и знамения следовали просто за ними. А Господь что делал? Прикладывал, да, в церковь все новых и новых людей. То есть церковь росла, и Царство Божье распространялось. Это делал Господь. Откуда, как вы думаете, у них была эта реально проявленная Божья сила и Божья любовь? Почему мы, скажем так, не видим у себя этого? Очень бы хотели, но не видим. Секрет, скорее всего, в этих 4 направлениях их жизни и служения на Божьей ниве. Каждое, конечно, из них заслуживает особого внимания. Это и здравое учение апостолов, а не информационный какой-то хлам соцсетей часто. Ежедневное живое общение, а не опять-таки раз в неделю. Молитва веры, которая просто стягивала ответы с небес, и хлебопреломление, которое, с уверенностью я могу сказать, было для первых христиан чем-то гораздо большим, чем формальность. Это было их жизнью. И жизнью было. Хлебопреломление делало их сильными и живыми в духовном смысле. Вечеря драгоценная – это привилегия каждого верующего и величайшее наследие, которое нам оставлено Богом. «Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу ее в последний день». Только же прочитаю. Говоря эти слова, Иисус ставит, по сути, вопрос так. Принятие Его плоти и Его крови равноценно, знак равенства, принятию жизни вечной. Согласны? То есть вопрос вечери – это вопрос жизни и вопрос смерти. Иисус говорит это смело. Он уже не говорит притчами, загадками, он говорит открыто. Пить Его кровь и есть Его плоть. Несмотря на то, что Он мог потерять своих учеников, и Он их потерял. Помните, в Иоанна 6:66 написано: «С того времени многие из учеников Его отошли от Него и уже не ходили с Ним». Многие просто они не смогли вместить такие вещи. Никак не укладывалось сказано, если ум не преображен, если сердце не преображено, понимаете? Вместить могли только те, которые по-настоящему просто верили, что Иисус Сын Божий. Что такое жизнь вечная, драгоценная? Это Иисус. Это Сын Божий, открывшийся в человеческой плоти, теле. И принять эту жизнь вечную можно через принятие тела и крови Христа. Жизнь, содержащаяся в крови, она в греческом языке называется зоя. Вы слышите такое слово? И всякое живое существо, любое живое существо, имеет эту центральную жизненную силу. И хотя это зоя, оно не принадлежит природе Всевышнего, да, то есть природе Отца, Иисус, тем не менее, имел ее. Почему? Потому что от мамы пришло. И когда Иисус победил смерть, и Он воскрес из мертвых, эта жизнь зои, из временной, приходящей субстанции такой, превратилась в жизнь воскресения, в бессмертную жизнь. Аллилуйя! И теперь она течет в Его крови. А для того, чтобы Бог мог даровать нам с вами эту вечную жизнь, и она потекла в нашей с вами крови, Богу нужно предложить было нам Иисуса как пищу, как хлеб жизни, как хлеб, в котором есть жизнь, по-другому говоря. Иоанна 6:33. «Ибо хлеб Божий есть тот, который сходит с небес и дает жизнь миру».
мы видим, хлеб дает жизнь. Всякая жизнь драгоценная, она должна не просто однажды родиться, но она должна что делать? Питаться, расти. Это в равной степени относится как к телу, так и к духу. И то, и другое для того, чтобы оставаться сильным, оставаться живым, должно получить ежедневное питание. Духовный мир питается духовными вещами, а наши естественные, материальные, земными. А земной пищи мы, конечно, говорить не будем. Мы все ее знаем, едим каждый день. Что же такое есть духовная пища, согласно Слову Божьего? Что это? Или кто это? Прежде всего, это Иисус. Он говорит, я есть хлеб, шедший с небес. Или я есть хлеб жизни. В Иоанна 6:35. И что это? Это Слово Божье. Это Слово Божье, прежде всего, это Слово, исходящее из уст Бога. То есть это Слово Рема. Слово Рема. Каждое слово, которое произносит Отец, это пища. Поэтому Иисус сказал в ответ дьяволу, когда тот искушал его в пустыне, написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Это Матфея 4:4. Что еще является этой духовной пищей? Конечно же, это и написанное слово, из которого мы черпаем откровение, черпаем таинство. Ну и, естественно, то, на что я хочу обратить внимание, это плоть Христа и это кровь Христа. Наш дух с самого начала рождения нашего свыше, он растет, он укрепляется, питается. И он питается в основном за счет этой духовной пищи, которая есть кровь, тело Христа и через Слово Божье. Вспомните, Божий народ, когда они шли по пустыне в обетованную землю, они питались естественной пищей. Что это была за пища? Манна небесная. Это была пища ангелов, которую давал им Отец. И они же шли в пустыне, они что пили, да? Они пили воду, которая лилась из скалы. Кто же это небесная пища? Не бойтесь. Иисус. А кто эта скала? Иисус. Манна и вода – это был прообраз духовной пищи, данный нам Иисусом в виде Его тела и Его крови. Только эта истинно духовная пища может нас действительно поддерживать и укреплять. Еда и питье – это не единоразовое, это не месячное событие, и тем более не годовое, а наоборот, это ежедневная жизненная необходимость. Это принцип, который установил нам Творец, чтобы это было ежедневной практикой. Иоанна 6:55 написано: «Да плоть моя истина есть пища, и кровь моя истина есть питье». Апостолы, они, конечно же, прекрасно знали, насколько важно принимать тело и кровь Христа, чтобы сохранять все постоянно Его жизнь, чтобы быть наполнены и водимы Духом Святым. Я приведу примеры своей личной жизни, буквально который недавно, можно сказать, осознала. Когда мы молитвенной группой начали молиться непрерывно, все 24 часа в сутках, сложившейся ситуации на Украине, в России, наша группа вначале была совсем небольшой, и приходилось молиться по 6-8 часов, не меньше в сутки. А в ночное время это была особая жертва. И, естественно, стали уставать. Очень быстро. Человеческих ресурсов их намного не хватает. И тогда мы приняли решение принимать причастие. И делали это 2-3 раза в день. И каждый раз, я хочу вам засвидетельствовать, после причастия приходили силы. Просто какой-то невероятный был прилив, как будто, вы знаете, до этого ты и не молился. Это сверхъестественно просто. В последнее время я лично принимаю причастие со своим мужем, но иногда это делаю и сама. Думаю, что всем понятно, что есть плоть Христа означает намного больше, чем просто принимать обычную пищу. В этом процессе мы вступаем на уровень отношений с Богом, который изменяет нашу сущность и изменяет наше мышление.
духовная пища, духовное питье, они, безусловно, влияют на всю нашу жизнь, на все сферы нашей жизни. Итак, принимаемая кровь и тело Христа, принимая кровь и тело Христа, мы принимаем что? Первое. Жизнь вечную. Аминь. Мы принимаем духовную пищу. Следующий очень важный момент, на который я хочу обратить ваше внимание, мы его читаем Иоанна 6:56. «Ядущий плоть мою и пьющий мою кровь пребывает во мне, а я в нем». Обращали вы внимание на этот факт, что когда мы едим плоть и кровь Христа, мы пребываем во Христе, и Он пребывает в нас. А что это нам дает? Да все, дорогие, это дает нам все. Иоанна, я сейчас объясню. Иоанна 14:10, давайте откроем. 14:10. «Разве ты не веришь, это Филиппу говорит Иисус, что я в Отце и Отец во мне?» Слова, которые говорю, я вам говорю не от себя. Отец, пребывающий во мне, Он творит дела. То есть, смотрите, как следствие пребывания Иисуса в Отце. Уловите эту мысль. И Отца в Иисусе. Все, что говорит Иисус, это слова Отца. И все, что делает Иисус, это дела Отца. Пребывающий во мне, говорит, Он творит. А это значит, что когда мы с вами правильно будем принимать причастие, будем есть и пить от Иисуса, мы будем делать дела Божьи там, как их делал и Иисус. А как Он их делал? Давайте напомним себе еще раз. На самом деле Отец, живущий в Нем, делал все. Все дела делал через Него. Иисус хочет, чтобы так как эта сверхъестественная жизнь Отца работала в Нем, она работала драгоценной также и в нас. Это Его наследие для нас. Поэтому наш дух должен пребывать во Христе посредством принятия Его пищи и Его питья, то есть Его плоти и Его крови. Я понятно объяснила? Уловили, да? Когда Иисус учил об этом месте пребывания, Он привел более такой понятный, приземленности, только пример. Какой? Иоанна 15, 5 глава. «Я есть лоза». А вот ветви, кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода. Ибо без меня не можете делать ничего. Смотрите, 7 стих читаем. И еще одно следствие наше пребывание во Христе. «Если пребудете во мне, и слава моя в вас пребудет, то чего вы не пожелаете, просите, и будет вам». То есть молитвы наши будут услышаны. Услышаны. И чудесная сила Божия польется через нас. И власть молитвы, она умножается многократно. Почему? Да потому что мы будем пребывать в Божьем присутствии. В Нем, а Он в нас. Это все для нас важно? Важно для нас? Безусловно, конечно. Следующий такой важный момент. Мы никогда, драгоценные, не достигнем духовной победы, пока мы не поймем смысл крови и секрет силы крови. В ветхозаветное время первосвященник, все это знаете, 1 раз в год заходил на святое святых, чтобы совершить искупление народа и таким образом примирить людей с Богом. И он ходил с чем туда? С чем? С кровью жертвенных животных, которую приносил за себя и за грехи народа. Да? Это в Евреям, 55 главе. Иисус после воскресения сделал окончательное окропление. Жизнь животных тогда отдавали за жизнь людей. Так? Грехи менялись. И эта жертва и пролитая кровь животных, она указывала на совершенного агнца, на Иисуса. Иисус искупил нас, действуя в соответствии с этим принципом. Один отдает жизнь за другого. Это же принцип, драгоценный, мы с вами видим и в Пасхе, когда совершал народ Божий в Египте, в Исходе, 12 главе. Когда умер ягненок, пролилась его кровь, что смерть прошла стороной. Пасха — это пройти мимо, прискочить, да? Вот. Пасха
Пасха открывала нам еще один важный принцип. Свет не может коснуться никого, стоящего под защитой крови жертвы. Помните, какое было указание? Не просто заколоть это жертвенное животное, акция, да? Не просто, чтобы пролилась его кровь. Взять, заколоть, кровь пролилась. Нет. А что надо сделать? Помазать, да? То есть та кровь, которая просто в сосуде была, она не излили на землю, она была бессмысленна. Что нужно было? Помазать косяки дверей, да? Помазать косяки дверей. И что это нам говорит? О чем это для нас? Какой дело вывод? Когда мы пьем кровь Иисуса, происходит помазание дверных косяков нашего сердца, совершенно верно. То есть нашего духовного дома. Как вы знаете, вот это ставится печать. Там они ставили вот это, а мы ставим тоже как бы печать ставится. Печать спасения на наших сердцах. Первосвященник, он кропил кровь жертвенного животного крышку ковчега, да, завета, а кровь Христа, которую мы с вами принимаем, она приливается, как бы, она идет глубже, она идет на алтарь нашего сердца и приносит исцеление там, и наших мыслей, и желаний, и наших душ, исцеление происходит. Кровь драгоценная, она как в физическом, так и в духовном теле проникает во все органы и системы. Скажите, вы когда-нибудь задумывались, почему Авель растил овец? В то время, я думаю, вы помните, никто ведь мясо не ел. Никто не ел мясо. Зачем это Авель этих овечек растил вообще-то? И всю жизнь свою посетил. Почему? Знаете, он имел откровение. Он имел откровение, что именно жертва животного угодна Богу. После грехопадения имелась одна единственная возможность приблизиться к Богу. И это приходить пред Ним с кровью. Другой возможности нету. Вы знаете, это действует и сейчас. Без крови Иисуса человек просто не в состоянии получить ни Божье благословение, ни откровение, ни Его силу, ни жизнь. Так что, потому что все это растворено в крови Христа. Хлебопреломление, оно напрямую связано с заветом. Иисус говорит в 1 Коринфянам 11 глава, 25 стих, то, что нам более привычно читать обычно. Также и чашу после вечери, и сказал: «Сия чаша есть новый завет моей крови. Сие говорите, когда будете пить мое воспоминание». Представьте, в крови Христа растворен весь Новый Завет. Все благословения, которые мы там читаем, все обетования, то есть как бы Новый Завет в жидком состоянии находится в нас. Потому что Христос в нас, и кровь Его в нас. И когда мы с вами правильно принимаем причастие, то Иисус одухотворяет то, что Он сделал на кресте. То есть активируется Новый Завет в Его крови. И через Его кровь высвобождается все обетования, благословения Нового Завета. Что значит драгоценное принимать правильно? Знаете, тут же в 1 Коринфянам в 11 главе Иисус прямо говорит об этом. Зачем нам нужно это делать? Зачем нам нужно? В Его воспоминании, совершенно верно. То есть каждый раз, когда мы с вами во время причастия, значит, мы должны просто в своих мыслях прокрутить это все, повторить это событие, которое произошло. То есть этот сценарий всего, что было на кресте, что Иисус сделал. И если мы просто с вами держим это в сознании, переживание Христа, что Он был, Его смерти, мы таким образом подключаемся к благословению причастия. Вот почему, если мы это делаем правильно, приходит исцеление во время причастия. Рассуждая о теле Господнем и имея при этом понимание, что происходит в этом духовном мире, да, в этот момент мы приобщаемся к чему? Прославленному
духовному воскресшему телу Господа. А это тело, оно наполнено, мы читаем в Библии, как выглядит Иисус после воскресения, наполнено светом, огня, силой воскресения. И поэтому мы с вами, драгоценные, верой, своей верой, Божьей верой, на уровне воображения принимаем эту огненную, горящую субстанцию света. И тогда внутри нас происходит соединение с телом Господа. И это касается не только хлеба, но это касается и крови. Реальная субстанция крови в духовном мире это что? Мы уже об этом говорили. Что это? Ну, как выглядит кровь в духовном мире? Свет, да? Это свет. Это свет, который сияет, светится. Это свет. И каждый раз, когда мы пьем кровь, надо просто осознавать, что свет Иисуса в нас проникает и течет по нашим сосудам. Вы знаете, такой пример. В начале 20 века, года вернее, века, правильно, в начале 20 века, да, Бог призвал такого известного, всемирно известного служителя, как Джона Лейка. Знаете такого, да? Вот. Он один из сильнейших мужей Божьих. Он виделся очень сильно в дарах исцеления. Равных ему не было. И его святость, и богопознание до сих пор они вдохновляют многих. Да? Мы же все читали, мы хотим что-то оттуда подчеркнуть. И вот Джон Лей принимал вечерю каждый день. Каждый день принимал. Это имело большое влияние на его телесную и духовную жизнь. В те дни мы знаем, что многие миссионеры они умирали в Африке, да? В Африке, он в Африке. Болезни, чума, там столько было болезней, многие умирали, а он ни разу не заболел. Это, конечно же, вызывало удивление, недопонимание. Вы знаете, и ему предложили сдать свою кровь. И решили проэкспериментировать. И вот его взяли его кровь, и в эту кровь ввели разные бактерии, микробы, которые были смертельные. И знаете, что произошло? Из его крови вышел свет и погубил. Просто убил все, вышел просто свет. Понимаете? Жизнь Божья стала с кровью Джона Лейка и одним целым. И это, я сказала, 20 век. Я знаю много примеров в этой современной, которые люди начинают светиться, и когда все отступает, и все гибнет. Это действительно свет. Кровь Христа – это никогда не высыхающий источник силы. Каждый раз, когда мы пьем его кровь, наш дух пропитывается этой мощью Божьей силы и его славой. Сначала, конечно же, пьет наше тело, в результате что питается? Наша душа, пока в конце концов все наше естество пропитается этой силой. Поэтому многие светятся. Есть такие помазанники Божьи, которые все тело светят, все, они вспыхивают и горят, как будто бы, знаете, прожектор. Во время страдания Иисуса произошло 7 различных действий, при которых пролилась его кровь. Каждый случай представляет собой дверь скрытым таинством, откровением. Драгоценные, не все то, что написано в Библии, мы с вами можем получить откровение на каждом месте Писания и так далее, на каждое. Мы не можем это. Бог открывает одному, что-то другое открывает другому, потому что мы тело. И мы служим друг другу для назидания, увещевания и так далее. И глупо, я бы сказала, не пользоваться тем, что открывает Господь через наших братьев и сестер. Поэтому, если в вашем сердце откликается какое-то послание, и оно не противоречит, что обязательно, я говорю, нужно проверять по Слову Божьему, не противоречит Духу Писания, Слову Божьему, изучайте, принимайте. Итак, я хочу предложить вам сегодня определенное, так сказать, принятое видение, значение пролитой крови Христа. Сразу оговорюсь, для чего это нам важно знать. Наш дух, а соответственно наша душа и наше тело принимают жизнь Бога со всем тем, что содержится в крови и плоти Христа, только в том случае, когда есть осознание происходящего и есть вера в это. Я надеюсь, что понятно объяснила. Смотрите, это точно так же, как вот Христос, Он простил все грехи, да? Все грехи простил. И всех оправдал. Но праведность и спасение приняли разве все? Нет. Только те, кто
осознали это и поверили в это. Итак, как принято считать, что кровь Иисуса была пролита 7 раз. Первое. Это кровь и пот на его челе. Помните, в Гефсиманском саду? Да? Ведь что мы можем черпать, вот того, что я сейчас перечислю? Вот все то, что в этой крови, вот которая пролита, мы все это, если мы это примем как откровение, мы все это можем брать к себе. Вот я вам говорю, кровь и пот на челе. В этих каплях мы находим победу над всякой смертью и душевным страданием. Он очень страдал. В них сила подчинить нашу волю Божью. Помните? Не моя воля, да твоя будет. Второе. Кровь, текущая с его обезображенного лица. Там не было живописи. Эта кровь дает нам победу от гордости, от тщеславия, спасает нас просто от этого гнета, стыда, отверженности, помогает нам выносить унижение, издевательство. Третье. Кровь, пролитая, когда Иисуса дергали за бороду. Его борода означает священство. И вот через эту кровь мы с вами входим в права и служение священства по чину Мелхиседека, что разрешает нам служить и находиться в Божьем присутствии. Помазание Иисуса, оно струится с его бороды. Помните, как было в Ветхом Завете, с бороды Аарона, да? То есть оно струится с его бороды на все его тело, на нас. Помазание принимаем. Четвертое. Кровь, пролитая при бичевании его спины. Вы знаете, как там стегали, да? Там просто полосы сдирали. Когда мы пьем эту кровь, мы пьем победу над каждой болезнью в нашем теле. Иисус понес все болезни и боли на своем теле. Точно так же, как Он понес все наши грехи и все наши беззакония. Пятое. Кровь, текущая из-под тернового венца. Помните, ее короновали? Это кровь короновала Иисуса царем царей и Господом Господ. И дала победу над царством врага. Это также и нам с вами дает позицию царя и делает нас способными править и властвовать вместе с Иисусом. Когда мы пьем эту с вами кровь, мы одерживаем победу над собственными мыслями, чтобы иметь ум Христов, мысли Христа, побеждаем твердыню, которая там есть. Шестое. Кровь, текущая из рубцов на его теле. Через эту кровь у нас есть победа над плотью, над грехами и всеми кривыми, превратными путями, которые мы ходили до этого. Эта кровь открывает и восстанавливает путь истины, чтобы мы могли войти в свое призвание, драгоценное, в свое служение. Оно открывает новые пути для распространения Евангелия. Седьмое. Кровь, пролитая из пронзенного копьем ребра. Аминь. Принятие, приобщение Его крови дает нам познать Иисуса очень близко на личном уровне. Понимаете, это отношение выстраивается. Это одна из величайших привилегий, и эта близость, именно она может нас преобразить. И ничто другое. Близость. Я думаю, что это важно нам знать. Имея такое откровение крови, Господи, мы все это можем принять с вами во время вечери. Конечно же, не так вот один раз прослушаем, но молитвенно промолился, чтобы Господь открыл, вникнуть в это, чтобы мы ходили в силе Божьей. Идем дальше. Кровь Иисуса очищает человека, если он пребывает во свете. Да, во свете. И 1 Иоанна 1,7 мы все знаем. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом. И дальше. Кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. От всякого греха. Драгоценные, так же, как натуральная кровь, естественная, наша, человеческая, красная кровь человека обладает свойствами самоочищения от всех ненужных вещей, от ядовитых, да? Так же и кровь Иисуса. Она очищает нас от всякой нечистоты. Как наша естественная кровь заботится о питательных веществах, кислород нам приносит, так же кровь Христа. Она питает и регенерирует все наше тело. Поэтому регулярность принятия вечери, безусловно, имеет смысл.
Следующий ожидаемый эффект от принятия тела Христа – это просвещение наших глаз. В Ефесянам 1 главе с 15 стиха апостол Павел молится, чтобы Бог, Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал нам чего? Духа премудрости и откровения познанию Господа. И просветил очи сердца нашего, дабы мы познали, в чем состоит там надежда Его призвания, богатство славного наследия, величие могущества Его и так далее. Смотрите, и как вы уже догадались, средством для просвещения наших глаз является преломление хлеба. И мы это сейчас с вами почитаем. Луки 24 глава, 15, 16 стих и так далее. Я просто перескажу. По дороге в Эмаус, это после воскресения, да, ученики шли рядом с Иисусом. Они его слушали, общались, но они его не узнали, так как глаза их были удержаны. Потом они вместе, возлежал с ними, взял хлеб и благословил, преломил и подал им. И вот тогда только открылись у них глаза, и они узнали Его. Представляете? В преломлении Иисус открывается перед нами и в нас. Когда мы едим Его плоть, глаза нашего познания открываются. Тогда приходит понимание, что мы действительно один дух с Богом, с Ним. Соединяйся с Господом, есть один дух с Господом. Вся перспектива тогда меняется. Потому что если наши глаза открыты, именно через это мы с вами трансформируемся в Его образ и подобие. Потому что видим Его лицом к лицу. Следующее. Преломление, оно приносит единство. 1 Коринфянам 10 глава, 16-17 стих. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли при общении крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли при общении тела Христова? Один хлеб, и мы многие, одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. Вы знаете, вот первая церковь, они как раз осознавали, что через хлебопреломление им была доступна эта сверхъестественная сила, которая скрепляла церковь, скрепляла тело Христа. И Божья любовь, объединяющая всех Его детей, становилась действительно реальностью. Когда мы в естественном мире, вот мы сейчас мы берем, вот уже разломили, но обычно приламываем хлеб, когда мы разламываем хлеб на кусочки, что происходит? Сближение или разделение? Разделение в естественном мире. Но вы знаете, драгоценные, в этот момент в духовном мире происходит совершенно противоположное действие. Совершенно. Разламываемый хлеб, то есть тело, объединяется. Это духовный принцип. Чтобы что-то покорить или преодолеть, нам нужно быть в другом духе, противоположном духе. Через свою смерть Иисус принес нам жизнь. Через Его раны мы получаем исцеление. Его смирение превозмогло нашу гордыню. Его настоящая любовь обезоружила всю ненависть. Понимаете? В соответствии с этим принципом преломление, как символ Его пробитого, пронзенного тела, изливает силу, объединяющую всех тех, кто по праву принадлежит к Его церкви. Происходит объединение. Мы ломаем хлеб, а тело, оно объединяется. Как только мы начинаем это, мы принимаем причастие, мы как бы окунаемся с вами во всемирное тело Христа. Потому что действие хлебопреломления, оно не только объединяет нас с церковью сегодняшнего времени. Мы объединяем нас с телом Христа на протяжении всей истории. Драгоценные. Мы часть одной большой семьи, которая когда-либо существовала во времени. Царство Божье, оно вечное. Но и в заключение. Я не могу не коснуться Божьей любви. Верю, что тему любви Господь будет открывать в этом году, как я вам уже говорила, все более и более. Итак, в крови Иисуса просто выражена Божья любовь.
Бог есть любовь. Эта любовь была в крови Отца. Величайшее выражение любви Отца – это тот факт, что Он отдал Своего Сына в жертву за нас. И Его любовь к нам, она была больше, чем та боль, которую терпел Отец, глядя, как мучается, как страдает на кресте Его Сын. Вот такая любовь. Эта любовь дает безоговорочно все. Она и есть сущность и естество Отца, который просто себя щедро, безмерно раздаривает. Любовь Божья – это дверь ко всему, кто Он есть и что есть у Него. Любовь – это вечность, это Иешуа, это Иисус, ставший плотью. Это Он хочет через нас наполнять жизнь и землю своей любовью. Эта чудесная любовь заключается, драгоценная, в крови Господа нашего Иисуса Христа. И чем больше мы с вами пьем эту кровь, тем больше мы наполняемся Божьей любовью и преображаемся в Его образ. Я полагаю, что вот на сегодня достаточно, потому что пища, она твердая, и чтобы не было несварения, я просто сделаю краткий вывод. Принимая кровь и тело Христа, мы принимаем, резюме обычно, вечную, духовную, Божью жизнь. Принимаем духовную пищу и питье. Кровь питает, регенерирует все наше тело. Благодаря вечере мы пребываем во Христе, и Он в нас. И как следствие молитвы наши услышаны, и власть молитвы, она умножается многократно. Смерть не может прикоснуться никого, стоящего под защитой крови Иисуса. Через принятие крови происходит помазывание дверных косяков наших сердец и ставит печать спасения на дверях сердца. И эта кровь, она не только очищает нас от всякого греха, но она также защищает и охраняет. Проливаясь на алтарь нашего сердца, кровь приносит исцеление наших душ, наших мыслей. Через кровь Иисуса человек получает Божье благословение, Его откровение и Его силу. Если правильно принимаем вечерю, активируется Новый Завет в крови Христа. И через Его кровь высвобождаются все обетования и благословения Нового Завета. Через хлебопреломление мы приобщаемся к прославленному, духовному, воскресшему телу Господа. Дух, душа и тело пропитываются Божьей силой жизни. Это из жизни не перестающей, бесконечной, неразрушимой, силой воскресения и славы. Благодаря хлебопреломлению происходит просвещение наших глаз. Мы получаем такую способность на все смотреть Его глазами, не своими духовными глазами. Хлебопреломление приносит единство в тело Христа. Через питье крови происходит наполнение Божьей любовью и преображение в Его образ. И плюс драгоценное, все то, что мы озвучили касательно пролитой крови Христа во время Его земных страданий на Голгофе. Я думаю, переслушали, кто захочет. Я вас благословляю именем Господа, чтобы это слово было растворено верой вашего сердца, и чтобы оно принесло плод. Благословение драгоценное. Сейчас мы с вами будем принимать вечерю. Причастие, хлебопреломление, да уж, наверное, не так важно, как мы сейчас это назовем. Я хочу, чтобы сегодня вы подходили, и каждый брал тело и кровь Христа, и просто не тут же его выпил, а сел, помолился, поразмышлял, поблагодарил Бога за все, что мы имеем в этом таинстве, в этом великом наследии. И потом спокойненько, не спеша, все вернул на место свое. Благословляю вас, драгоценные. Давайте будем, как обычно, проходить и принимать вечерю.